Казати, що наркотики це зло, нічого не казати. Кожен думає, що ця проблема не торкнеться особисто його або його членів сім'ї. Так думати помилково і залишатися широко закритими очима також. Ця проблема суспільства в цілому. Історія боротьби з розповсюдженням наркотиків налічує майже 100 років. 26 червня відзначається міжнародний день боротьби з вживанням наркотиків. А які методи боротьби запропонуєте ви? Кинішно, Як же? Считаете, какие все-таки методы наиболее эффективны? Ну, я считаю, что запреты тоже надо. Вот так разрешать просто к употреблению нельзя, потому что тогда будет массово уже все это. Я даже не знаю, как с этим бороться, но делать все-таки что-то надо, потому что это, это страшно, что делается на сегодняшний день. И с этим это реальная проблема на сегодняшний день. Просто надо ужесточать, запрещать, усилить контроль и вообще просто наблюдать за этим конкретно, вот а и все. Ну, бороться надо, спору нет. Как? Желательно гуманными методами. То есть этих людей нужно лечить, я считаю. Ну и не давать распространение этой заразы, то есть прекращать распространение. Мы же все знаем, что куча наркопритонов по городу. Надо прикрывать. Милиция должна работать. Я не знаю, бабушка не знает, не знает. Конечно, обязательно. Как считаете, какие все-таки методы эффективны? В больницу обращаться. А я же, конечно. Как считать, какие методы? Не знаю даже, что им надо делать, чтобы они не кололись. Нормальную жизнь, чтобы проводили. Что же делать? Преблять просто, не начинать и все. Ну вот, если все-таки такое случилось, что делать с этим? Ну, не знаю, как-то стараться перебороть это. Что то с этим сделать? Обратиться за помощью куда-то.